Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на телеканале «Надея» на новогоднем марафоне. Мы хотим поздравить вас с наступившей субботой, пожелать вам мира, спокойствия в сердце и, конечно же, полного единения с нашим любящим Творцом. Сегодняшний вечер будет особенным, не таким, как все, и мы будем очень счастливы, если вы проведете его вместе с нами. Ты знаешь, Инесса, сегодня я хотел бы поговорить о Божьем чуде. Замечательная я, тема. Я заглянул в словарь и прочитал, что согласно толковому словарю Даля, слово чудо обозначает всякое явление, какое мы не умеем объяснить по известным нам законам природы. Также там написано, что Богу все чудеса доступны. А вот еще один толковый словарь Ожегова. Чудо – явление, вызванное вмешательством Божественной силы, а также вообще нечто небывалое нечто поразительное, удивляющее своей необычайностью. Вот так. Я думаю, что о чудесах готовы говорить все, потому что вне зависимости от того, веришь ты в Бога или человек, который вообще далек от Бога, все мы ожидаем чудес Божьих в своей жизни. Да. Инесса, лично в твоей жизни много чудес? Довольно таки много. Ты знаешь, практически я ежедневно сталкиваюсь с какими-то какими, с какими чудесами. Например, э, перед приходом сюда купила подарок, и знаешь, продавец назвал вот эту игрушку чудом Божьим. Вот да. очень интересно. Ну, ну знаешь, ну, ну пчелка как пчелка к тому же игрушка. Ну что, что в нем чудеса? А знаешь, что на самом деле нет, это шмель. И если говорить о, об этом насекомом, если прогуглить в интернете, я этот вопрос изучила. Написано, что по всем законам аэродинамики, это насекомое вообще не должно летать. Оно настолько большое и тяжелое, а крылья настолько маленькие и слабые, что он не мог бы никогда подняться в воздух, этот шмель. Но на самом деле он летает, и это чудо от Бога. Знаешь, Настя, ты меня сейчас невероятно просто поразило. Меня, конечно, всегда удивляли форме шмеля, но чтобы вот настолько э, расширена информация о нем, я просто не ожидал. Это еще раз доказывает то, что нашу Землю на самом деле сотворил... Господь. Да. Все на ней. Буквально все, что нас окружает: и птицы, и, и деревья, и природа, и, и, и животные, и, конечно же, человек. Да, согласна. Вот, кстати, в Библии описано очень много чудес, Божьих чудес. Взять, например, всеми известную библейскую историю о том, как израильский народ прошел по суше расступившегося моря. Она записана в книге Исход, 14 глава. Современные критики Библии говорят о том, что это невозможно, но природа, будучи творением Божьим, легко показывает недоверчивому человеку, что даже сейчас расступившееся море вполне вероятное явление. Более того, в Корее подобное событие происходит регулярно и собирает огромные толпы туристов, которые воочию убеждаются в правоте Библии. На юго-западном побережье Кореи на расстоянии более 2,5 километров друг от друга расположены острова Чинда и Мода. Несколько раз в год здесь происходит уникальное событие, которое здесь так и называют «Чудо Моисея». Вода расступается, образуя проход по дну моря шириной до 40 метров. В это время множество людей совершают удивительнейший переход в несколько километров прямо по дну моря. Ты знаешь, Инесса, просто невероятное свидетельство Божьего чуда. Это действительно иногда узнаем то, чего раньше не знали, но это существует. Просто это чудо есть. Ты живешь долгое время и даже не представляешь, что такое может быть в мире. Да. А я вот, дорогие друзья, недавно вычитал интересную информацию о птичке Калибри, которую по праву называют Божьим чудом. Эта птичка обитает в тропиках Северной и Южной Америки. Большинство людей, конечно же, знают, что Калибри является самой маленькой птичкой на Земле. И, пожалуй, на этом у многих познание об этом чудесном творении заканчивается. А ведь Калибри таит в себе столько уникального и интересного. Она, к примеру, летает вперед, назад, вверх, вниз, в стороны и способна неподвижно зависать в воздухе, а также взлетать и приземляться вертикально. Ее сердце занимает почти половину тела. В течение дня Калибри съедает количество пищи, которое в два раза превышает массу ее собственного тела. Только представьте, если бы человек съедал 100 или 200 килограммов еды в день это удивительное создание. Поэтому я считаю, что Калибри заслуженно называют великим божьим чудом. Я согласна с таким мнением. Но знаешь, некоторые люди считают, что времена чудес давно прошли. И вообще люди в чудесах больше не нуждаются. Ты знаешь, я бы посоветовал таким людям оглянуться вокруг. Увидеть уникальную, удивительную природу. Животных, птиц, насекомых. И осознать, Божьи чудеса повсюду. Нужно просто проявить внимательность и немного пошире раскрыть наши глаза. Интересно, замечают ли христиане вообще Божьи чудеса? Ты знаешь, давай этот вопрос мы зададим нашему гостю, Катерине Филипчук, с которой мы сейчас встретимся. Дорогие друзья, мы снова в студии, как обещали, у нас в гостях сегодня Катерина Филипчук. Катя, здравствуй. Здравствуйте. Очень радостно видеть тебя, Катя. Поздравляю тебя с наступившим Новым годом и с субботой, которая уже наступила. Спасибо, взаимно. Спасибо. Все наши гости, все наши зрители привыкли видеть тебя в роли ведущей. Вот постоянной ведущей, неизменной ведущей музыкальной программы. А сегодня ты в качестве гости. Как чувствуешь себя? Необычно, ну. Но... Ну, тебе там комфортнее на той стороне? Или все-таки комфортнее, когда ты работаешь в качестве ведущей с суфлером, с камерами? Но сейчас некомфортно. Это, это главное. Значит, у нас есть хорошая обстановка в этой студии. Катя, расскажи, что ты приготовила, потому что следующим идет твой праздничный выпуск, что ты приготовила своим зрителям? В сегодняшней нашей программе будет удивительный гость. Он необычный человек, он иностранец. Это бывший рок-музыкант, известный очень человек. Я думаю, история его жизни очень понравится телезрителям. Спасибо, Надо Катя. не пропустить да. этот, этот сюжет как... и эту программу. И вот то, что ты сказала, и это интересная история, да, людей. Это одна из основных, скажем, интереснейших составляющих твоей программы. Опыт людей. Скажи, эти опыты лично на тебя как-то влияют, тебя они как-то обогащают? А, конечно, я считаю, что жизнь творческих людей а, она сложная, потому что эти люди они совсем по-другому воспринимают какие-то переживания э, или какие-то сложные обстоятельства. Когда ты слышишь разные истории жизни людей и их испытания, ты понимаешь, что совсем твоя жизнь не такая. И э, в Библии есть такие слова, что э -э -э Человек мудрый учится на ошибках других людей. И истории других людей, опыты других людей тебе помогают совсем иначе относиться к тем или иным обстоятельствам, которые у тебя складываются. И вот истории этих людей часто меня и вдохновляют, и помогают. Я вот не раз слышала от других людей отзывы, что им очень-очень нравятся эти рубрики, именно слыша истории опыт и музыканты. Наверное, в таких моментах всегда появляется силы продолжать работать дальше, вот знакомиться с новыми людьми, чтобы услышать новую историю. Знаешь, вот ты говорила об испытаниях. Очень часто, когда человек преодолевает испытания, для него это просто чудо. Как ты считаешь, вот почему люди так любят чудеса и так ждут чудес в своей жизни? <связь> Мне так кажется, что каждый человек, он все равно чувствует себя частичкой Вселенной, частичкой чего-то необычного. И каждый из нас тянется к людям, которые намного лучше нас. И подсознательно каждый человек все равно тянется к чему-то неизвестному, но к чему-то такому, что сильнее нас и что может нам помочь в самые сложные минуты. К сожалению, но так как мы христиане, мы понимаем, что мы живем в таком мире, греховном мире, вот, мы не застрахованы от того, чтобы были сложные обстоятельства. Угу. Это правда, конечно. И мы понимаем, что. Но все равно ждем чудес. Правильно? Ждем, мы понимаем, что Бог может сделать чудеса. А Но... ты ждешь в своей жизни чудес. Да, я хотел, я хотел бы еще один вопрос задать. Вот в твоей жизни лично были такие моменты или такие события, когда ты могла бы сказать наверняка: это Божье чудо, не иначе. Сто процентов. Я считаю, что каждый день Он приносит с собой какое-то чудо. Главное его заметить. И если мы о Бога уже попросили о чем-то, и если уже пришел ответ, это уже есть чудо. Просто мы чудеса можем заметить тогда, когда мы об этом просим. Чего ожидаешь от Нового года и что могла бы пожелать нашим зрителям в Новом году? Хотелось бы, чтобы Новый год принес мир нашим людям, нашей стране, угу. принес много радости, независимо от обстоятельств. И хотелось бы... Видеть побольше улыбок на лицах людей. Потому что, я, наверное радость и позитив, она нам помогает в жизни идти вот так вот легко. Спасибо большое. Очень добрые слова, очень мирные такие слова. Катя, мы не можем задерживать тебя больше, потому что знаем, что впереди выпуск, выпуск твоей программы, и все наши зрители уже ждут вот эту интересную новую историю тебя и новые музыкальные номера. Поэтому спасибо, что была с нами, но мы тебя отпускаем. Спасибо. Мы желаем тебе удачи в этом выпуске. Дорогие спасибо. друзья, сейчас вы увидите праздничный выпуск программы «Музычная скринка», а после нее ждем вас на нашей студии на новогоднем марафоне. Мы приветствуем вас, дорогие телезрители, в этот субботний вечер. И если вы только что к нам присоединились, мы напоминаем вам, что новогодний марафон продолжается, и мы с вами сегодня говорим о Божьих чудесах. В Библии Кирилл есть одно имя, с которым связано очень много чудес. Имя этого человека и Бога одновременно Иисус Христос. Все в его жизни связано с чудесами. Его рождение Девы Марии, его служение, его смерть и даже воскресение. Ты знаешь, многие люди сегодня сокрушаются, что они не были рождены во времена Иисуса Христа. Что они не видели, как Петр ходил по воде. Что они не видели чудесных исцелений, которые творил Иисус. Что они не видели чудесных воскрешений что они не ели хлеба который был который благословил Иисус угу. но друзья хочется сказать вам что господь также милует также отвечает на молитвы сегодня и чудеса не прекратились чудеса совершаются потому что бог не изменился я уверена что у каждого верующего есть много из своих личных переживаний с богом и примеры опытов родных друзей и знакомых Дорогие наши возлюбленные, Бог готов и хочет отвечать на молитвы и сердечные стенания. Нужно просто к Нему приходить, общаться с Ним, прославлять Его Святое Имя. Нужно просто уделить Ему время, в конце концов, в нашей жизни. Ну а мы сейчас передаем эстафету Максиму и Светлане и приглашаем каждого из вас присоединиться к просмотру замечательной и благословенной программы. Приятного просмотра, друзья! Дорогие наши зрители, любимые дети Божьи, чудеса не прекратились в первом веке, а до сегодняшнего дня продолжают происходить. Но ну, а чтобы их заметить, нужно обратить свой взор на живую природу. Ну, конечно же, к самому Творцу, к Богу, который по молитве людей продолжает совершать великие чудеса. И нас, ты знаешь, очень приятно слышать о Божьих чудесах в жизни людей и особенно верующих людей. Я с тобой абсолютно согласна, Кирилл. Дорогие друзья, вот и подошел к концу наш новогодний марафон. И перед тем, как попрощаться с вами, мы хотим сделать вам особенный подарок. Мы желаем, чтобы вы всегда замечали те чудеса, которые Бог уже сотворил и будет творить на протяжении всей вашей жизни. Пусть это откровение придаст вашему сердцу оптимизма, радости и уверенности. До свидания. До новых встреч. Вся слава лишь тебе умер ты на кресте, кровь свою пролил, чтоб я жил, пусть прославляю. x